Нет, на меня облокачиваемся, на меня. Вот, как на стульчике. Нет, нет, отдадим. Нет, вы... Угу. Поднимаем. Хорошо. Все отлично, голова не кружится. Отлично. Замочек. Назад. Замочек. Хорошо. Здесь. Вот. Тоже должны выполнять, что делать. Вдох-выдох и полностью расслабляться. Вы висите на моих вот здесь ручках, да. Я вот чуть-чуть вывалю, вы не упадете. Я здесь полностью все контролирую. Да. Вот отставлю ногу, чтобы наверняка мы не упали. Делаем вдох. Выдыхаем. Оп, хорошо, пускаем. Все. Умничка.